Летит по камням влажный звук, спешит к Эрафу Хазнедон. Отвесны скалы, крут уклон и лес, высокий с двух сторон. К воде спустилась ветки плеть. Бредет по берегу медведь, безлюдный, глушь. Лишь иногда с добычей забредет сюда охотник, жажду утолить. Косуля в страхе во всю прыть стрельнет и канет без следа. Летит по камням влажный звон, спешит к Эрафу Хазнедон. Тому назад немало лет стояло здесь селенье Кет, поляна. Высоко до звезд возносится за тостом тост. Пирует Кет, и арака сегодня льется, как река. Шумит большой веселый круг, за тостом тост чередой. Но вдруг, как бы из-под земли, возник нежданный всадник. Кто? Подуйнера валдеса гевна хуцау. Дахвар стаберан самада макован. Дахвар зинат тайхай баканати хазаран. Пасеват саунца малче. Маса дарахес базури биндара. Самая хазара балди самбаланта. Мунати затта. Хаци хазар, хаци мунатта. Газдугай газдугтар кутканон саухана мундратта. Herkesler kamida. Хвадак. Атакозай.
На краю села, там, где высокая скала, стоит могучий Дзазбулат. С ним воины его стоят. Алдар сказать послал меня, вы дать должны ему коня из самых быстрых, молодых и девушку, что всех других красивее. К исходу дня исполните его приказ. Минует гнев суровый вас, а не исполните, беда нагрянет на село тогда. Он ждет, он с войском там стоит, и только пыль из-под копыт. Он ждет, он с войском там стоит, и только пыль из-под копыт. И снова над поляной гул. Нежданный всадник всколыхнул покой, как камень гладь воды. Смелы дегорцы и горды, и встать готов за край свой всяк. Алдар — их давний страшный враг. Шумит, бурлит селенье Кет. Алдару нужно дать ответ. Вдаль нетерпением объят, глядит угрюмо Дзазбулат. Простолюдинов нет, одни пред ним горцуют. Уздени, насилие, разбой, грабеж на алчных лицах их прочтешь. Их кони в блеске серебра. Была когда-то их пора. Вот видит на скале возник кетонец с палкою. Старик на выступ над обрывом встав, сказал спокоен седоглав: Я от людей селения Кет. У нас рабов в селении нет. Свободен, волен наш народ. И податей пускай не ждет Алдар. Коль гость, входи, изволь. Мы поднесем чурек и соль. Готовы привечать гостей. Но коль ты враг, то мы скорей умрем, чем примем вражий гнет. И враг пощады пусть не ждет. Побагровел внезапно тут Алдар и вскинул резко кнут. Мое веление закон. Кричит, пылая гневом он: Я слов не изменю своих. Должны вы свято слушать их, как сталь слова мои тверды. И коль не жаждете беды, старик, ты слушаешь меня. Должны вы привести коня и девушку к исходу дня. Кусает губы и кругом зло смотрит и грозит кнутом. Алдар, зачем весь этот крик? Спокойно говорит старик: Уйми воинственный свой жар. Мир лучше ссор, Алдар. Твои угрозы ни к чему. Внимай же слову моему, нетерпеливый человек. Алдар, не соверши набег. Пойди в село как друг, как брат. Молчать! Молчать! Воскликнул Дзазбулат. Я от речей твоих устал. Все будет так, как я сказал. Конь пляшет, комьями летит земля из-под его копыт. Кетонец медленно идет в село. Там ждет его народ. День кончился. Пустая мгла из горных впадин поползла. Зажегся в небе звездный свет. Никто не спит в селеннике. Нет нынче места мирным снам. Все на ногах. И мал, и стар. Вдруг женский вопль. О,
горе нам. Похитил девушку Алдар. Мужчины Кета, где вы есть? Вам дорога ли наша честь? Как будто разразился гром. Пришло в движение все кругом. Заволновалось. Там и тут с винтовками в руках бегут. Не выпустить, отнять, отбить. Их много, сотни, может быть. Трус в дальний угол убежал, а храбрый выхватил кинжал. Честь для кетонца дорога. Достойно встретит он врага. Есть за селом подъем крутой. Тропа там вьется меж камней. Спешит Алдар тропою той, живою ношою своей. Летит во тьму, гор и смел, завиден сильного удел. За ним рядами уздени, довольны, веселые они в кичливом торжестве своем. Там, где кончается подъем, вдруг человек. Ты кто такой? Откуда? Может, не друг мой? Эй, ты! Я из селения Кет. Тебе дороги дальше нет. Западня. Винтовку приподнял, удар. И крикнуть не успев, Алдар, сраженный, падает с коня. Во тьме исчез кетонец вмиг. Внезапно, так же, как возник, его как ветром унесло. Утих внезапный гул стрельбы. Прохлада ночи входит в грудь. Растянутая вдоль тропы, обратный войско держит путь. С небес печальна и бледна, внимательно глядит луна. Чуть светится в ручье галыш. Последний путь Алдара. Тише. Умолкли крики и слова. Лишь издали кричит сова. Бежит вода, горит звезда. Печальный вестник вдаль летит. Услышит завтра кабарда, в Дегории Алдар убит. Вы спросите, а кто же тот, о ком молва в горах идет? Кто встал Алдару на пути, не дал насильнику уйти и праведно свершил свой суд? Тимур Алсак его зовут. В карманах деньги не гремят, зато надеждами богат, родимых мыслей и теснин, любимый и достойный сын. Да не умрет он никогда. Богата, молода, горда была силой Дигиза. Как ночь черны ее глаза, и силу дивную таят. Пронзителен горячий их взгляд. Огонь таких волшебных глаз причиной бед бывал не раз. Кетонцы за своим селом сошлись как раз на месте дома.
один из старцев речь ведет. Тимур Алсак, прошел уж год, как ты посматривал Дегиза у старого ее отца. Но ты тогда ни с чем ушел. Тебя он недостойным счел. А нынче, видишь, все село приветствовать тебя пришло. Мы все тебя благодарим. Мы мужеством горды твоим. Тебе любовь несем мы в дар. Твоей рукой убит Алдар. И не в неволе Дегиза. Лицо ее не жжет слеза. Она тобою спасена. Видимо, должна она твоим стать другом наконец. Пусть говорит ее отец. Умолк. Встает старик другой. По белой бороде рукой провел. Тимур Алсак, ты спас мне дочь в тот черный горький час. Пусть имя славится твое. И дочь моя, пусть будет так. С женой к тебе Тимур Алсак придет. Не в реку же ее бросаю я. И стар, и млад, все старика благодарят. Поступком тронуты таким, кто руку жмет, кто перед ним снимает молча шапку. Труп. Так тихо стало все вокруг. И каждый чутко слух напряг. Китонцам говорит Алсак. Я сватал Дегиза. Отказ я получил. О чем сейчас хотелось бы спросить мне вас, о чем будем речь вести. Назад отрезаны пути и вновь проложить никак. Я не был бы тогда Алсак, коль взять решился б то, чем раз уже я получил отказ. Любовь в груди моей жила, и ее обида обожгла. Алдар теперь в земле лежит, но почему он мною убит? Насильников жестоких я, их гнета не могу терпеть. И пуля верная моя, готова их разить и впредь. Желаю счастья, Дегиза. Какой теперь я вам жених, иных стремлений, дум иных огонь мне заглянул в глаза. Теперь Алдаров кровник я, и солнце свет не для меня. Отныне жизнь моя полна волнений грозных и тревог. Дорога у меня одна, нет у меня других дорог. Теперь друзьями я назвал коня, винтовку и кинжал. В ночной тиши и в шуме дня выслеживает смерть меня. И ее везде мне слышен шаг. Закончил речь Тимур Алсак, не зная, что сказать в ответ. Молчит народ селения Кент. Бежало время день за днем, и ровным тихим чередом тянулись мирные труды. Но неминуемые беды и днем, и ночью ждал народ селения малого. И вот пастух однажды поутру увидел, всадники летят, и пыль клубится на ветру. Они, как черный водопад, как туча черная, как ночь, шарахается птица прочь. Тот Засбулата, сын Акбат, по склону всадников ведет. В лучах рассвета, как в огне, на длинноногом скакуне далеко вырвался вперед. За кровь отца он мстить идет. Лежит перед Алдаром Кент. В затихших саклях жизни нет. Ни звука ветер не принес. Мешает одинокий пес. Бессильной яростью объят, глядит перед собой Акбат. С врагом принять не в силах бой. Дома покинув все село, в окрестные леса ушло. Все звуки унесло с собой.
Кусает гневно ус Акбар. Угрюмый, беспокойный взгляд. Пусть в пепел превратит Сакет. Кривится рот усмешкой злой. Предать огню, сравнять с землей, чтоб даже след его исчез. Как сдвинувшийся с места рез, рванулись всадники вперед. Угрюмо их Акбар ведет. Горит сирень. Черный дым вздымается, плывет над ним, клубится тучей грозовой, как бы борясь с самим собой. Все жарче пламя в стране, верхом на вороном коне. Безмолвный сумрачный Акбат, глаза его в огонь глядят. Кто сквозь трескучий вал огня, пригнувшись, торопя коня, на торжествующих врагов летит, безмолвен и суров. Вот так же точно с высоты на безмятежные кусты орел стремительно летит и птицу средь ветвей когтит. Алсак летит в толпу врагов. Вот уже тесный круг к нему. В сверкании клинков протянуты десятки рук. Лицо Алсак Акбат, как будто саблей взгляд на взгляд. Их сабли быстрые звенят. Бой жаркий длится. Зверь кружит, и ни один в крови лежит. Не умолкает воронье, вот сзади острое копье. Подкралось, как коварный враг. На землю падает Алсак. Разносит ветер гарь в тиши, на пепелище ни души. Заря вечерняя взошла, враги знакомой тропой спешат от мертвого села, 7 трупов увозя с собой. Шаги их смолкли вдалеке, один лишь с саблей в руке лежит, не шевелясь пластом. Свалила тяжкая страда, заснул он непробудным сном, не встанет больше никогда. В усталой тишине густой сквозит прохлада. Тихий плач заводит ветер, черный плащ ночь разворачивает свой. Вот быстрые шаги слышны. Кто средь кровавой тишины спешит к убитому? Она, Сиойти-Дигиза, полна душа тоски, в ней боль и мрак. Тимур Алсак, Тимур Алсак. В безмолвие погружена во тьме гнетущей, как в дыму. Склоняется к нему она и гладит волосы ему. Она верна любви своей. Как горько, и как горько ей любовь сегодня открывать, губам холодным припадать. Ты спишь, Алсак. Твой сон глубок. Ты горд был. Ты простить не мог обиды сердца своего.
Ты, девушка, прости его. В село вернулись? Нет села. Селение сожжено дотла, и ветер пепел разметал. Алсак, надежда их убит, а рядом на земле лежит труп девушки. В груди кинжал пастуший — это Дигиза. Закрылись ясные глаза, безмолвно, холодна, бледна, в объятиях глухого сна. Пусть имя гордое ее звездой горит среди высот, сияние чистое свое сквозь дни и годы пронесет. Не умолкает мягкий звон, бежит к Ирафу Хазнедон и камни точит на бегу. Склеп видится на берегу, прохладным темным склепетом Алсак и Дигиза вдвоем лежат уж много-много лет. Обиды между ними нет, и с ними долгие года. Змея среди камней живет, сверкающая, как вода. И если зайца иногда тропинка к склепу подведет, змея встревоженно шипит, и заяц в страхе прочь бежит. Я четкен нескана геуна хуцау табуда хесан. Десконда да не хаттан, амачи дарит дарисака канай садамен хатти да хатса араж. На адане хат баяфтан вассал готтакта арчодай балахта. Я тухадарак четкен нескана геуна хуцау коранди. Самайдарттар на кастартана хеонса. Ана фудазнагамав фудамбалагай на канагеунох цау багавайк.